Всем доброе утро. Посмотрите, какая метель у нас в Анапе. Очень холодно на улице, уже отключался свет. На улице сильный ветер, и посмотрите, какая прям метель. Все заметает, на улицу вообще не выйти. Вот такая вот у нас метель. Крыша вся замороженная, минус. Посмотрите, очень сильный ветер, очень сильная метель. Обещает у нас зиму на целую неделю. Обалдеть просто. Даже продувает через окошки. Вот посмотрите, вот тут хорошо видно. Прям метелище. Вот такая вот зима у нас. Обалдеть просто. Вот такие вот у нас дела. Думали, сегодня выйдем поиграем в снег, но не получится. Сегодня из дома выйти вообще. Смотрите, у соседей на крыше сколько намело снега. Метель это вообще, конечно, сильный ветер. Как бы у нас не оборвало бы провода. Вот такие дела. Анапа пришла зима. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Спасибо, что вы с нами. Всем пока-пока.